Здравствуйте, мои дорогие, еще раз. Мы сегодня в гостях у Самуила Борисовича Храбкова. Это, я не побоюсь этого слова, это первый человек здесь в Невском альманахе после Владимира Степановича. Ведь правда же, Самуил Борисович? Это же это мое искренне. Вы у нас подводник, писатель, юморист, вообще добрейшей души человек. Вот вы мне скажите, вы же капитан подводной лодки, да, нет? Ну, да, капитан третьего ранга, командир боевой части на подводной лодке. Там же специализация по специальности. Ага. Вот я командир боевой части 4 РТС, то есть вся электроника моя была на подводной лодке. У вас же еще награды. Покажите свой этот вот, давайте. Ага. Не отсвечивает? Нормально? Нет, нормально. Это же боевые награды, да, Самуил Борисович? Боевые, да, и заслуги. Боевые. Да. А книг сколько? Книг у вас книг написано 12. Сколько? Уже 12? Да. И меня еще очень поразило. Помните, вы большую такую книгу показывали? Да, я могу сейчас показать. Да? Ну-ка, давайте. Потому что эта книга такая, это такой труд, между прочим. Ну, это коллективный труд. Да, да. Ну, вот вы молодцы. Вот они... Вы же закончили что там, академию или что? Нет. Нет? Училище радиоэлектроники. Ага. И вот все, кто гардемарины, это вы, получается, гардемарины, военные, да. Кто, курсанты, да? Да. Во! Ну-ка, давайте так. Отлично. Как она называется, я не вижу. Гатчинские гардемарины. Гатчинские гардемарины. В Гатчино, получается, да. Училище было, да? Да. А ну-ка, хоть... А вы написали гимн. Да, вот начинается с меня. Ага. Начинается с моего. Ага. Гардемаринские, нет, гатчинские гардемарины. И вот Самуил Борисович, вот он. Оба. А я помню, вы же давали диск, и я слышала эту музыку. И да. Эта музыка же исполняет. Это есть... Ой, как я забыл. Поэтесса. Ага. Это... Ну, неважно, там, помню. Вспомните? Видели? И главное, что вы там всех собрали, и у вас там... Ветры времени. И у вас там получилось столько этих прямо выдающихся людей с вашего училища, да, вышло. Да, да, очень много. У нас же очень широкий профиль. Ага. И поэтому разбросало нас везде. Угу. И испытания атомных бомб, и на Новой Земле, и ракеты, и на всех складах, и на Тихом океане, и на Балтике, и на Северном, и где только, и летчики у нас, и ракетчики, все по факультету. Слушайте, а вот меня чисто по-женски интересно, а вот там не страшно, вот когда там что-нибудь, звуки какие-то лишние? А? Да нет, это привычка, это уже... Ну, как работа. Вот это для нас работа. Сейчас отключу, ага, давайте. Так, мы тут остановились, но мы увлеклись. Самуил Борисович, сегодня занятия. Какие занятия? Школа литературного мастерства сегодня. А она когда проходит? Она вторую и четвертую среду каждого месяца. А кто ведет ее? Гущин. Александр Гущин, он так и ведет, да? Да. Школа литературного мастерства. Да. А мы тут, пока Самуил Борисович отбегал, я тут рассматривала, он книги, оказывается, спасает. Как вы спасаете? А ну-ка расскажите. Значит, во-первых, в наше время не было интернетов разных этих самых, и были только книги, основы основ. И поэтому у всех были огромные большие библиотеки. И классика, и не классика. Мы даже макулатуру собирали в свое время, сдавали, чтобы книги получать и прочее. Сейчас многие умирают. Дети, внуки, им эти книги не нужны, они все сидят в этих самых, в интернетах и прочее. И сейчас такие квартиры, что некуда девать. Это огромные объемы книги. Вот. Поэтому, когда ремонт, еще что-то умирает, книги надо убирать куда-то. И вот приносят в библиотеку и вываливают иногда прямо машинами. И вот я на работу иду через библиотеку, и когда мне везет, я среди этой массы вылавливаю супер книги и приношу сюда. И даю людям, чтобы они или читали, или кому надо, специалистам, чтобы они брали себе. Ой, и они охают, восхищаются.
как сказать, дай бог вам здоровья, сил, чтобы вы донесли. Вот я покажу. Вот, смотрите, спасенные книги лежат. А я вот считаю, что бумажная книга, она все-таки душу греет. Правда же, правда? Конечно. Уж с ней не сослепнешь. Вот тут вот рабочий кабинет Самуила Борисовича. Вот здесь вот он работает. Самуил Борисович мне 2 книги подарит. Сейчас он подпишет, да? Я уже подписал. А уже? Я не забуду, нет. Я уже читала. У меня есть уже одна книга из ваших. Ага. Ваши. Они у вас в интернете есть? Нету? Нет, у вас все в книжном, вот. да? А среди книг, чтобы вы знали, какие я спасаю, самые-самые супер. Сейчас я вам покажу. Вы ахнете, охнете. Например. Антропология, педагогическая мысль, древняя Руси, русского государства. Они же редкие какие. Конечно, и тут документы сплошные Они тех же, лет. их же уже все. Да, да. А вы знаете, да, я же... Смотрите, какие. Так. О, русский. Надо же. Представляете? Вот такие книги. Не знаю, куда бы они попали и прочее. А я же вам вот, тоже дальше. хочу похвастаться. Космические легенды Востока. Серебряный век. Все тут, кто есть. А вы знаете, что здесь Кузьмин на 5-м этаже жил в нашем подъезде? Кузьмин, поэт Серебряного века. Над нами, на 5-м этаже. Они собирались там. В 1936 году он умер. Он называли его самый из петербургских поэтов. А вот это вот что мы уж так это вкратце. Мне дал один товарищ книгу свою, он написал «История своей семьи во время блокады, после блокады». Вот. И история фамилии Литке. Есть ледорез Литке, да? Если вы знаете, в честь знаменитейшего известного морехода, мореплавателя и ученого. А у него сестра как раз эту фамилию носит. Он заинтересовался, нашел, и вот тут половина истории вот этого Литки, оказывается, он говорит, может быть, дальние родственники, а может, просто одна фамилия. Но редкая фамилия довольно-таки, кто его знает. Нет, это бывшая немецкая фамилия, Людки у них там. Потом через Литву, у них там преобразовалось в Литке, а потом кто-то на ком-то поженился, эта фамилия перешла в Россию. И теперь она в России бывает, вот, не такая она редкая. Самуил Борисович, я вам хочу сказать, мы с вами одной крови. Я спасаю тоже книги, у меня технические. Я не знаю, откуда они взялись. Я их на Авито выставляю, по 3 копейки продаю. У меня Кировский завод 3 книги взял. Говорит, нигде не найти 70-е годы. И говорит, спасибо, что вы спасаете. Там какое-то что-то высокочастотное, что-то там такое вот. И говорит, спасибо. Я говорю, а мне вот так вот они уже надоели. Я думаю, выкину. А потом думаю, не могу. Рука не поднимается. Кому-то ведь надо будет. Понимаете, что? Сейчас посмотрим еще обзорчик какой. Вот это кораблик. Это вам кто-то подарил, да? Мне все тут подарено. И картины тоже вам? Все вокруг подарено. Шикарно, я вам хочу сказать. Это у меня телефон, ничего. Пускай он звонит. Так, вот грамоты посмотрим. Самуилу Борисовичу за большой вклад в работу НПЛР «Родные просторы». Во. А это вот что? Это что у вас? Кто? Это их прошлый юбилей, 75 лет. Ага. Слушайте, уже сколько времени-то мы здесь? Уже... Ух ты, мать. Уже, да, сколько прошло-то здесь. Я сегодня... Так, мне сейчас кто-то названивает. Ну что ж такое, всегда что-то вот... Сейчас извиняюсь. Некогда. Так, Самуил Борисович кто рисовал? Агаркова, нет? Да. Агаркова, ее руку узнаю. Она же меня тоже рисовала. Молодец. Вот она уловит что-то такое, да? Уловила. Вообще бесподобно. Вашу душу уловила, ваши глаза. Шикарно. Так, а это у нас кто? Верочка. Она тоже пишет. Ага. Так, кораблик он у нас. Так. Смотрите, книги. Это завтра повезете, да? Нет. Это некуда, им некуда. И вот то, что мы печатаем, частично выношенное у нас. Да что ж ты будешь делать? Ну, надо, наверное, кого-то. Алло. Мне пока некогда, не мешай мне, мы тут делом занимаемся. Я
выйду, перезвоню. Нет, минут еще немножко. Я перезвоню. Ой, вы понимаете, люди, как интересно, какие люди-то, с какими людьми-то вы связались, и я обязательно... Тренажер. Да. А вы что, бегаете на нем? Нет, на нем, знаешь, как на нем? Так. На нем становишься. Так. И вот так. Не вы видали? 80 лет человеку не вы видали? Вот так вот надо. Ой, слушайте, вы молодец. Я искренне вами восхищаюсь. Вот, Самуил Борисович, вы видите, да? Что я человек, который врать не будет. Мы как с ним и поздоровкаемся, и поцелумкаемся, и распрощаемся, обнимемся, потому что это такой души человек. Это вот действительно он мне душу питает. А я вам скажу, я вот после вот этих вот... Было во вторник, да? Пришла, я вот этим своим мономакром еще несколько стихов под воздействием написала. А я где-то полгода в загрузке была, ничего не писала. Вот вам. Понимаете? Вот здесь я побыла, здесь я здесь напиталась, я здесь подпиталась, и вот, пожалуйста, вот на тебе. Эмоциональная зарядка да, такая. Да. Ну все, наверное, будем прощаться. Спасибо большое. Да. Рад очень. Интервью не так часто даем интервью. Ну вот, у меня канал маленький, но люди заходят, посмотрят. Кто-то, может, узнает, кто-то вас знает. Возможно. Ну, всех благ, нам всем здоровья, правда, хорошего настроения, любви главное. Все на любви, на Божьей держится, правда? Конечно. Куда от этого деваться? Любовь, она созидает, а все остальное разрушает. Вот когда будете мои книги читать, там как раз вот эти мысли есть. Да? Вот. Я почитаю обязательно. Я Самуила Борисовича поклонник, можно сказать. Владимира Степановича поклонник. Ну как, в разумных пределах. Мы из них кумиров не творим. Мы вот чисто, что добрые души такие, родственные, созвучные, что ли. Ну, до свидания всем. Попадаем в резонанс. Да. Спасибо.